Тут получается так, что у вас хорошо засел, вы видите на видео, и мы пытаемся удержать одной машиной Cherokee, а второй Cherokee через блок, чтобы снизить усилия на лебедку и добавить мощности, мы вытаскиваем уже УАЗ. То есть вот так получается тремя машинами в связке. Ну, уж очень ему тяжело. Уж очень ему тяжело, он местами где-то срывается, что-то тащит за собой. От троса лучше отойти подальше. Лебедка, скажу вам, ребята, вот тут Golden Power очень хорошо работает, мне нравится. Let us. Yeah, no, it's normal. Что, ребят, за эту поездку мы наблюдаем уже второй раз открытый капот у УАЗа. Но не связано с какими-то проблемами. Просто они сейчас поставят компрессор, чтобы накачивать можно было колесо. И будем его взрывать, как говорится. Наконец-то, я ждал этого момента, пока Янис купит себе джип. Янис, но ты столько уже в оффроуде. Янис, ну посмотри, наконец-то у тебя появился джип. Молодец. Ну что, мы забортировали колесо. Андрюх, вы и так две машины самые сильные здесь. Какие конкуренты? Но он в льдину хорошо вошел. Он уперся в льдину, выше середины, и все. Ты там хоть обосрись. Есть USB-шка, USB, чтобы зарядку делать. У меня powerbank есть, а USB вот нету. Думаешь, что ты тут справа не объедешь? Куда я вот здесь? Нет, вот здесь. Не думаю, что ну... Почему? Кто-то же там вот здесь проходили, нет? Аккуратненько, если что, мы тебя назад дернем. Да, ты провалишься. Вот здесь у нас сидел УАЗ плотненько. Да, выводится с таких ям, блин. И эти, которые на веревке, прям не все Блин, только задний, да. Не, ну может еще выкарабкается, если не разроется.
Фронтеры, напомню, остался только задний привод, оборвали гранату переднюю. И он пытается выскочить. Давай! Ах ты, ё-моё, красавчик. Давай, разгон и пошел. Задний привод! Магьот! Пофиг, на все бабки уже пошел. Viņš salīdzinoši viegls. Jā, tā. Viņš vienmēr mums, kad mēs paslēdzam uz aizmugurējām piezītējuši, paliek labāk. Водка супер. Опа. Обалдеть. Да ладно, патрул тяжелее, чем у вас? Ах ты, ну ё-моё. Ну короче, все, приплыли. Колесо под дерево ушло. Нам назад надо его тащить. Я знал, я войска винчётесь. Никто даже не мог. Костя, ну почему тебя так везет? Я не придал, я в Марсе. Bet neviens nepamanīja, ka ledus tur. Mēs domājam, ka normāli. Es taču uzreiz teicu, ka būs jābūt. Жесть, конечно. Вот это, конечно, жесть. Патруль, да, он тяжелый. Смотрите, какой лед. Главное, нам не распространяем. Так, мы пытаемся наделать маршрут сейчас. Леонард у нас пилит. Да я ведь удīgi, ka tas koks vēl priekšā. Любой автомобиль. Bet, nu, rekur kāds liedus, 20 centimetri. Paskatās, kādu ladīnu salauza. To savu viņš negribi dekupt. То есть в твоей машине пора сесть и где-то. Опа. Ну, сегодня мы жестняк. Я тоже пилой. Starp citu. Можно. Ja nav žēl, zāģi tad, jā. Ir uzvārda. Nu, jāsaka. Ar uzvārdu smiltis griezt. Pirmajā dienā, kad norakstīt ķēdījā. Davai. Nē, nu jāsaka. Jāsina, jā. Spaigie puči. Mēģinām pavilkt, kā redzēs. Nu jā. Tā rīkšķi jau nevalda nevalda. Laimi, un
надежно. На длинном соединении. Это уже как пойдет. Ты постарайся вот сюда выпрыгнуть. Так, еще чуть-чуть. К рулю надо разгон. Уа. Они вцепили. Андрюх, тут столб. Сейчас мы переставим трос. Сейчас все будет, садись. Андрюх, смело до столба доедь, я натяну веревку. Так, пока у нас идут спасательные работы, мы воспользовались моментом, чтобы переживать, перекусить. Обеда не было, пикника не было. Сейчас уже 3 часа. Время коротит. Пока все проходят, пока все вытаскивают друг друга, хотим сделать это до ночи. Не как в прошлый раз. Потому пока светло. Нам осталось еще чуть-чуть по электролинии выехать. И засветло планируем добраться до дома. Так. Пришел хайджек. Oskar, prognoze, cik? 2 stundas? 2 stundas? Nē, paldies! Kurš grib vēl pēdējais? Nē, paldies. Mēs aizņemsim tev no maizīt. Vēl 5 un 7. Malas. Так, у нас рвутся троса. Daudz fiks ir, nevarēja izvilkt tādā. Ребят, вам не передать этот запах. Видимо, где-то или ферма, или что-то сюда втекает. Ну, вонь страшная стоит. 5 сантиков рвется. Вонь страшная. Все еще сидим. Ребят, чтобы вы понимали, что у нас тут происходит. У нас патруль шел за УАЗом и провалился. Провалился основательно, сидит на пузе, на льду. Лед толщиной где-то 20-25 сантиметров местами. Тросы рвутся на лебедке. Мы через блоки пытаемся сделать здесь такая паутина уже. Зафира, Тут блок, через зафиру. Скоро можно запутаться будет, реально, как паук уже паутину делает. Вот так вот это происходит. Помоги там немножко колеса.
Так, сейчас Перецепи, переставим опусти блок. заднюю лебедку. Блин, если здесь третий, то жопа. Отпусти лебедку и проедь вперед. Полметра. Эл! Отпустите ребятка! Эл, Трос отпусти. Во. Вперед еще проедь. Не зомалась медина. Куда пока? Ротера! Вытащили задней части лед. Вот так вот это все выглядит. Фронтера тащит через блок. Офигеть. Передним мостом сидел. Это же скач, да? Вот почему мы так долго его вытаскивали. Он льдину за собой тащил и сидел передним мостом на ней плотненько. Саша, для чего ты в лес едешь? Чтобы напиться и потом валяться? Теперь ходим назад. Иду вперед, вытаскиваю. Автоматически. Зум не надо использовать, например. Цепляем кинетический трос сейчас под рулем. Есть. Смотрим, как получится сейчас. Уже стоим на ровном. Андрей, все зацеплено. Можешь начинать.
Маршрут немножечко раздваивается, поскольку нам надо вытащить одну машину без привода на асфальт. Мы поедем налево. Ребята продолжают движение, и потом мы просто их догоним. Андрей тащит сейчас Тирану. Ага. Давай, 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 давай. Вот так вот. По лайту здесь уже, как вы видите, не получается. Ну да. Ребят, ну вот наш оффроуд приближается к завершающей своей стадии. Мы идем спереди по маршруту, которому машины должны преодолеть. Фронтера движется в нашу сторону на заднем приводе. Ребята молодцы. Цепуру ност. Бодаются до последнего. Грызутся, лебедятся, но ползут по лесу. Что у нас? Еще 3 машины там остались. 2 вернее. Нет, 3. 3 машины есть, да. Вот мы сейчас дождемся. Они выползут. И в принципе вот там за лисичкой уже выход. И на сегодня уже темнеть начинает. Наш день благополучно с незначительными травмами будет заканчиваться. Ой, как нелегко ему, дружище. Задний привод. Грызется, ползет. А, ну да, 2 машины, квадроцикл. Я просто увидел в лесу свет. Думаю. Молодцы, баги, лаби. Как вы, Леонард, там пробирались? Хорошо? Ну не так страшно. Костя боялся, что, говорит, еще на полдня застрянут. Ну слушай, если фронтера впереди планеты всей на заднем приводе, то это... Но здесь, чувствую, у вас шел капец как. Ну давай полы. Патрул. Есть. Выбрался. Молодец. Давай вырбутай здесь, а. Кость, ну как там было? Как там было? Ага. Ребята продолжают бороться, чтобы вы понимали. Вот это вот зафирка наша, она пролетела на заднем приводе. Редуктор у них заваренный, ребят. Морда у нас сломана. Вот они, газ в пол, проскакивали. Сейчас сели, немножко подтянутся. И нам уже сколько выход будет из леса. Осталось чуть-чуть совсем. Так. Заряженка. Так, Чирокез у нас
пошел вперед пробивать дорогу и подсел. Подсел в таком коварном месте. Там ничего не замерзшее, буза, грязь, большая глубина колея. Ну вот, хорошая лебедка облегчает дело. Так, пень прошли. Ну что, вот почти все машины уже выбрались. Так что можно сказать, что молодцы.